Всем привет! На выходные решили съездить в Карелию, в Петрозаводск, оттуда съездить покататься на порог Большой Толли. Сейчас пока в Вытегре. Блять. Куда пошла? Да, здесь, из нас никуда не уходить. Девочка, да. Трогать можно? Обмазано все. Примерно. Ой. Там есть памятники. Все девушки были говорить. А вот нет. А вот здесь вы по торпеды запускали, да? А А где Варя? вон, иди сюда. Варя, иди сюда. А, вот эти не работают. Вот, видите? Вот, смотри. Вот, вся вот Как эта. они? Брат тебе. Тут на парке что-то.